Горизонт должен быть ровный, то есть это, вы понимаете, это уровень воды, да? Река не может быть на самом деле так, как... Ну, в общем, камера немножко наклонена. Река не может течь наверх. Так, значит, я провожу линию горизонта, ну, условно, примерно. Камни, ну, размечу, но, в принципе, можно их кистью нарисовать и от руки сразу. Композиционно можно поиграть, конечно, где расположить самые темные места, где самые светлые. Это все на ваше усмотрение, кого ломает такая тут недокомпозиция, значит, можете поиграть тут чем хотите. Так, вот это у меня будет светлое, вот здесь темное, вот здесь между камнями будет темный участок, сверху будет прям растительность, тут камни. Ну, в общем, конечно, проще это делать кисточкой, чтобы не быть привязанным к какой-то ерунде. Так, вот самый широкий такой разлом. Вот этот, вот так вот. Все, к нему вот здесь. Это будет освещенное место. Вот здесь будет ребро камня полутень, вот там за ним темнота. Так, и на фотографии, значит, камень, вот такой какой-то. Так, под ним все тень, тень, тень. И тут еще какой-то камень. Кто боится рисовать камни, не бойтесь, потому что это, ну, как бы можно сказать, что это самая важная часть академического рисунка. Уметь показать объем таких предметов. Вот здесь, значит, вода, она вот такая прям бирюзовая, изумрудная. На самом деле она такая, видео в референсах, она тоже у меня лежит. Это чистая правда, без фильтров. Камень, вот эти камни, которые сухие, они имеют такой сиреневатый оттенок, а те из них, которые под водой, они такие прям рыжеватые. Мысль, что темное лучше сместить сюда, а здесь сделать светлые барашки. Так, значит, вот здесь я делаю. Он там и есть. Вот это темное пятно, там так и есть. Вот здесь надо сделать темное пятно, оно там есть. Да, нормально. Все оставляю как есть. Пустоту сделаю вот под этим камнем. Вот такую прям черную зияющую вот под этим. А здесь не будет такой интенсивной пустоты. Вот здесь будет самое светлое пятно, а вот здесь самое темное. И они так хорошо поженятся. Так, и что я, значит, не сказала, что я придумала для тех, кто нарисует со мной вот этот референс. Я расскажу, как я анимирую воду. Я подумала, что раз тут особо нечего рисовать, особо как бы нечем похвастаться, я этот эскизик оживлю, выложу в постом видео и, соответственно, расскажу вам, как я это делаю. Если наберется много желающих, то сделаю это в тексте поста. Если желающих будет
Немного тогда в директ разошлю. Тогда явки и пароли в директ. Так, гребешок воды. Гребешок воды вот рядом с камнем. Это просто скрин из видео. Соответственно, вода в эту секунду так, в другую по-другому. Можно все менять, как вам хочется. Слежу за горизонтальностью этого процесса, потому что вода хоть и течет сюда, но у воды есть уровень, да, в курсе. Здесь какие-то... Вот это можно не делать. Вот главное застраховать, подстраховать то, что должно быть самым белым. Остальное несложно, просто обойти кисточкой. Возможно, даже вот этого не стоило делать. Посмотрим. Ну вот сколько я рисовала эту тему, вода получается хорошо, без резерва. Так, мочу бумагу. Поскольку не стала ждать высыхания, то вот здесь аккуратненько обхожу. Потом, когда дойду до рисования воды, все равно буду здесь мочить снова. Бумага хлопок 300 грамм. Можно такие маленькие картинки рисовать на целлюлозе, конечно, поскольку они делаются быстро и долго. Не нужно, чтобы долго бумага была мокрая. Но есть еще такой момент, что надо привыкнуть к одной бумаге, чтобы и на большой работе не было никаких несогласованностей с ней в работе, потому что каждая бумага ведет себя по-своему. Так, что я делаю? Я работаю всегда ограниченной палитрой, не из-за того, что это какой-то умышленный такой аскетизм, а просто так выработалось с годами в процессе обучения. Никто никогда не предлагал использовать 36 цветов. Поэтому я беру какой-то красный, какой-то желтый, какой-то синий и смешиваю их между собой для того, чтобы получить нужные мне оттенки. Ну, добавить могу там еще парочку цветов. Ну, как бы больше 5 практически я не использую. А в работе, естественно, нюансов там получается большое множество, потому что их все можно получить смешением. Можно и нужно, не используя открытые цвета. Так, намешиваю. Основной цвет воды я сделаю из индотренового синего с кадмием лимонным. Значит, с индотренового синего и начну замешивать цвет камней. Сверху они у меня холодный оттенок, да, под водой камень рыжеватый. Значит, я вот в этот синий смотрю, что мне добавить. Что мне добавить? Я возьму... Какой же я возьму? О, неожиданное решение. Я возьму, конечно, красный. Смешиваю красный с синим и смотрю,
и смотрю, что получается. И смотрю, что получается. Получается ли у меня искомый сиреневатый. Если не получается, я добавлю синего еще, ну, того же самого, он у меня в 2 местах тут лежит, в 2 коробках, того же индотринового синего. Так, ну вот такая прям сиреневость не получится. Я знаю, что можно попробовать бордовый туда добавить. Или розовый. Да, вот сейчас не бордовый, попробую еще через розовый. Капля розового, синий. Вот розовый с синим и красный. Вот розовый, синий, красный. Вот это уберу. Так, попробуем. Моя бумага очень посветлеет. Значит, где-то выберу, допустим, что свет у меня будет теплый, а тени холодные. Значит, на осветленных участках камней я добавлю немного желтого, да? Он придает теплоту. Ну, теплого оттенка, желто-красный такой. Так, забыла звук выключить. Вот так. Вот где камень, та сторона камня, которая повернута к низу, смотрит на воду, в ней отражается цвет воды. Соответственно, сюда надо будет добавить оттенков воды. Вот в верхней части реки отражаются камни. Соответственно, сюда можно будет смело добавлять те цвета, которыми рисую камни. То есть все оттенки друг в друга переходят, переливаются. Так, ну вот здесь можно сейчас дать какую-то геометрию немножко. И надо будет добавить сейчас солнечных оттенков цветовых и рефлексов от воды. Так, вот так как-то. Пускай это все плывет. Так, сверху зелень. Зелень возьму для зелени, ну там светлая, да, такая. Возьму оливковый, в него добавлю индотринового. Ну, лимонный. У меня будет много лимонного в этой работе. Так, вот сюда сейчас дам так, вот сюда какие-то зеленые такие эти. Намеки на то, что сверху там идет растительность, у нас лес. Теперь вот здесь то, что опустился цвет на воду, это хорошо. Где он у меня был? Здесь можно сделать прям потому, что нужен здесь этот оттенок. Развожу цвет воды. Сейчас вот зелень уберу, наверное, чтобы попадать в палитру. Так, индотриновый синий. И кадмий лимонный.
Вот такой хорошенький, приятный цвет. Вот такой. Пробую внизу на бумажке. Ну, отличный. Можно еще желтенького. Нет, так водичка зацвела. Вот синяя. Это вода ледяная, она круглый год ледяная, она не цветет, там нету. Так, слежу, чтобы она у меня сейчас сильно наверх не полезла. Немножко можно, сильно нельзя. Немножко можно, потому что отражается. Вы уже поняли, на камнях будут отражения. Так, вот здесь размою. Руками. Делаю камни. Возьму другую кисточку, синтетику. Так, значит, добавлю вот этого оттенка на ту сторону камня, которая смотрит на воду, повернутую к воде. Конечно, потерялись у меня все. Рисунок карандашный ушел, поэтому можно было сильно с ним не заморачиваться, потому что он исчез. Так, возьму, здесь могу, вот немножко выберу, потому что здесь хотела посветлее. Так, значит, теперь мне надо добавить какие-то теплые оттенки. Ну, попробую через неаполитанское желтое. Ну, вот немножко ее испачкаю сиреневым. Какие-то участки можно оставить не прокрашенными. Какие-то сейчас вот где полутень, вернее теневые, буду усиливать, потому что у меня вот бумага высыхает и все светлеет. Так, тут надо разобраться, значит, вот это у меня идет светлый склон, вот это у меня разлом. Значит, вот здесь светленькая идет, тепленькая, вот здесь, а здесь темная. Темная за счет. Вот эти можно убрать. Как я делала этот фиолетовый, я брала синий, бордо розовый, синий розовый, так, немного красного.
Синий, розовый, красный. Вот сейчас сделаю, чтобы вот этот разлом у меня хорошо работал. Вот основной цвет камня, свой собственный, это тот вот такой сиреневатый, как бы фиолетоватый. Тот, что освещен солнцем, он теплее сделан. И в тени в него добавлены рефлексы от воды теми цветами, которыми я буду делать воду. И уплотнен вот этот фиолет. Я его набрала через вот этот самый, основной оттенок, вот светлее, темнее. Это индотреновый синий, розовый и красный. Розовый в минимальных пропорциях, он очень сильный. Так, здесь уже можно камни как-то обозначать более геометрично. Я картинку не соврала, могу уже тут делать, что хочу. Главное разобраться, какое место самое осветленное на камне, какая грань. Вот они, это по сути дела все кубики, да? Какая грань этого кубика, какую мы видим? Самый темный, какую самый светлый и между ними.
вот я нарисовала, ну, вот этот камень на фотографии другой формы, он такой покороче. Вот самая осветленная сторона, сверху которой солнце светит. Затем вот эта сторона его, тоже сюда солнце попадает, но в меньшей степени уже из-за другого угла ракурса. И теневая сторона, куда солнце не попадает. Вот если вы обратите внимание на эти моменты, камни. Ну, то есть камней вообще нечего бояться, надо просто понаблюдать. Просто понаблюдать. Камни рисуем как кубики. Так, вот здесь. Все, что наклоняется в сторону воды, оно и приобретает зеленоватый такой изумрудный рефлекс. Могу добавлять рыжинку. Рыжинку могу добавлять куда хочу, потому что эти камни, намокая, эта порода приобретает рыжеватый оттенок. И вот здесь я его дам прям сильно. Так, вот здесь мне надо разобраться. Вот этот мой разлом. Вот этот мой разлом. Ну, надо ему задать просто геометричность такую. Сделать самый острый край вот этот. Так, вот здесь затемнить. Сейчас дам какой-то геометрии вот здесь и брошу, потому что как бы сейчас все равно все расплывается. Все равно все расплывается, не удастся детализировать ничего. Так, разлом. Вот отсюда надо светлое совсем убрать. Смотрю, проверю, ну, как тут должно быть. Я же пятна сместила, у меня все сместилось, как мне вот здесь, как мне тут сделать. Вот это у меня идет толщина вот этого камня, толщина. Вот здесь должно быть темно. Просто произвольно где-то смотрю, что вот с этой стороны светит солнце, значит, с этой стороны усиливаю тень. Так, у воды, над водой прямо.
тоже усиливает. Вот так хорошо. Так, тут пока бросаю, делаю воду. Вот намочила, а теперь придется ждать. Ладно, вытру палитру, оставляю немножко себе, чтобы было где взять оттенки погрязнее. Воду делаю через индотреновый синий, кадмий лимонный. Такой чудесный цвет воды. И буду где-то что-то добавлять. Вот эти оттенки куда-то здесь буду добавлять, потому что все отражается друг в друге. Чтобы вы не рисовали, даже если это цветочек в вазочке, то все равно всегда 100% непременно в вазочке отражаются оттенки цветочка, в цветочке отражается вазочка. И никак иначе. Если отдельно рисовать вазочку и отдельно цветочек, реалистично не получится. Так, вот здесь беру, у меня есть какие-то желтоватые оттенки. Вот сюда. Горизонтальными движениями делаю воду. Вот здесь у меня вот эта бирюза, это резерв, маскировочная жидкость. Значит, перед ней, вот рассматриваю референс, перед ней, перед вот этим гребнем белым, там самое темное место.
ну, волну, да, скажем так, назовем это волной. Так, вот здесь вот внизу вода спускается, да, тут. Ну, уровень воды опускается. Как сказать? Ну, порог тут начинается. Да? Так, вот здесь камень, мне тоже надо, тут уже вот на нем мы видим, как в бликах воды на камне отражается небо. Значит, я никакой новый цвет не беру, возьму эндотриновый синий. Эндотриновый синий. Ну, смешаю его вот с... В общем, сделаю как цвет воды, только по синее немножко, по голубее. Из того же самого эндотринового синего и кадмия лимонного. Просто смешаю в другом соотношении. Сделаю подложечку вот эту для бликов. Вода у меня светлеет, просит еще интенсивности ей добавить. Так, ну или так, я сделаю, я вот это сейчас высушу и вторым слоем темню. Теплый оттенок для камня, сделаю вот здесь камень и обойду кисточкой голубые, оставлю участки. Так, ну пойду теми цветами, постараюсь, которые уже были. Как мне добиться этой рыжины? Значит, неаполитанская желтая, красная была? Да, красная была. Неаполитанская желтая, красная. Так, и что? Ну и что же еще, как не синий? Не видно. Контур не попадает. Вот здесь вот я сделала неаполитанская желтая, кадмий красный и чуть-чуть синего. Вот этим цветом я попробую сейчас сделать камень, который под водой. При этом мне надо обратить внимание на то, чтобы вот его дальний край, который мы видим, чтобы он не был резким. Ну, резкого очертания, чтобы не было. Вот я его... Как бы надо так сделать, чтобы он не расплылся. Но и не имел резкого края. Если бы я сделала это до сушки, он бы у меня просто уплыл весь.
наверх. Мне надо как-то вот примерно в таком ключе. Просто чтобы край не был резкий. Вот. А теперь просто обхожу вот кисточкой, оставляю вот эти блики, которые они в основном горизонтальные, ну какую-то такую волнистую структуру они, конечно, имеют. Так, чтобы у камня был рельеф, подмешиваю со своей палитры разные, из разных кожиц, разные оттенки. Я помню о том, что моя бумага сильно светлеет, а камень мне хочется сделать теплым и ярким. Так, ну и вот ближе к краю рисунка, к переднему плану, там вода набирает свою уже глубину, толщу, и все становится светлее, так, ну, уже больше цвет воды мы видим. Так это все уходит на глубину. Вот таким образом. Так. То, что оно посветлеет, я знаю точно. Вот этой грязью могу подмешать вот сюда. Так, а здесь мне надо намочить, потому что я сушила, соответственно, немножко намочить. Вот прям под там, где должны быть только отражения. А дальше тоже сухой кисточкой. Ну да, сухой. По сухой бумаге нарисую. Вот здесь, где камни отражаются, намочила. Так, и вот этих цветов, таких темненьких, грязненьких, дала вот сюда под камни. Ну так, без фанатизма. Так, но они не темные, значит, навожу сначала. Вспоминаю, как я делала синий, розовый, красный. Вот этими цветами. Ну и вот это вот тоже можно добавить, потому что это от породы одна и та же. Там, где она сухая, она сиреневатая, там, где она намокает, она рыжеватая.
Так, теперь набираю колер, да, для воды, эндотреновый синий, кармелиновый. И им уже что-то здесь. Так, ну, немножко глуховато какой-то получился. Теперь надо пройтись, просто удлинить воду. Где-то оставить барашки эти беленькие. Так, смотрю, вот здесь у меня резерв. Сложность в том, что он тоже бирюзового цвета. Даю тут вот движение радио такое. В общем, что вижу, то пою. Вот здесь замечаю, тоже отражается вот эта скала в воде. Вот здесь вода тоже получает такое направление вот вниз. Так, ну что, ну все. Вот здесь сотру, будет беленькие барашки, здесь светленькие. Сейчас займусь камнями, уже все, детализация последняя. Посмотрю, насколько у меня осветлится вот это дело. И можно будет еще что-то поправить. Ну, посмотрю в камеру. Ну, неплохо. Так, детализирую камни. Значит, что мне для этого надо? Опять-таки синий, капля розового, ну, можно уже без розового, красный, синий, красный, неаполитан. Вот эти все цвета, которыми я делала, я теперь их. Так, неаполитанка осветляет, значит, неаполитанки поменьше, синий, красный. Вот это основная
Ну и детализирую не все, а вот куда должен сфокусироваться глаз зрителя. Только эти места. Так, и разведу еще синий с кадмием лимоном, чтобы где-то и на основе вот чудесная лужа смешалась. Вот с такой градацией. Сейчас я тут детализирую, вот, ну, можно сказать, самый центр. То место, куда мне хочется привлечь взгляд зрителя. Красивое место. Здесь что-то светло, непонятно, что я сделала. Ну и не хочется его закрывать. Пусть будет. Вот здесь хочется набрать. Так, и укомнить.
Думаю, что все готово. Можно еще что-то вот здесь. Вот здесь немножко детализировал. Жду ваших вариантов.